Что у нас сегодня? Так, смотрите, по поводу кофейной гущи в чашке. У нас четко идут буквы И, П. Вот опять же И, П. Может быть, это ваш ребенок на это имя. Петр, Иван, да, вот Инга, может быть, Павел. Все что угодно, любые имена на эти буквы идут. И какие-то с ними вопросы, какие-то проблемы, потому что ребеночек прям сидит, он просит ручки, поднимает, о чем-то просьба идет, уплата, переезд, может быть, отпустить, принять. И два птенчика сидят, видите, у вас должно быть двое детей, но, скорее всего, один в центре, второго так и не решились родить. Или же просто сделали, отказались, да, аборт. Я не говорю, что прям отказали в детский дом, но должно быть у вас двое детей. Но один просит один птенчик, один попугайчик. Попугайчик это еще говорит о том, что ребенок необычный, веселый, яркий в своем роде. Я не говорю об одежде, уникальный, может быть, не такой, как все, да. И вы грустите по поводу этого. У вас как-то, знаете, идет по чашке двойной удар в жизни. И такой двойной удар колоссальный от близких людей. То есть он идет таким рубцом на вашем сердце. И это предательство, это отказ, это упрек. Это что-то такое от тех людей, от которых вы не ожидали. И это настолько страшно, потому что, знаете, вы думаете, что жизнь закончилась. Вот прям, видите, прям уход такой, выпрыгиваете сами из жизни. Нет, вам еще достаточно время предопределено, и у вас будет достаточно таки много времени на жизнь. У вас идут два каких-то развития в жизни. И с детьми, с ребенком, и вот собственный. У вас как-то идут в разрыв несовместный союз с близкими вашими людьми, как-то по-другому. Идет число 20, очень такое важное будет. И прям конкретно идет 20, то есть в этот день заметьте, что у вас будет, можете мне отписать. Может быть сон, может быть какая-то трагедия, сообщение, но 20 у вас идет конкретно у чашки. Так, еще посмотрим, что у нас еще. Кстати, ну вот лица, это скорее всего на работе, просто как-то много, как одни лица у вас идут вокруг, смотрят на вас, обращают внимание на вас, оценивают вас. То есть вы такая яркая личность должна быть, интересная. И многие, и мужчины, вот смотрите, какой мужчина с бородой, прям в упор на вас смотрит. Хотя вот здесь вот все такие неясные личико все, да, такие людишки. А здесь вот конкретно мужчина с усами, такой чернобородый, черные волосы, вот такой какой-то обращает на вас внимание. Вот. Присмотритесь, что это за мужчинка такой в вашем огородике. Что у нас еще здесь? Как-то все настолько жестко, да, вот ваша жизнь какая-то жесткая, но вы не унываете, то есть идете, вот у вас пути, прям так пути, все пытаетесь, куда-то движетесь. Но у вас здесь прям вот снежная королева, которая присматривает в том же роде за вами. Вот снежная королева, прям такая. Чашка говорит, одевайте маски. Видите, маска. Но вы не сможете. У вас этого дара нет. Вот вы такие, какие вы есть. Все. То есть по-другому у вас никак. Или в лоб, или по лбу. Но запомните, число 20. Что-то 20 числа будет. Кому что интересно о ваших детях, о себе, пишите, записывайтесь на консультации. Буду рада всем покатать на кофе. Всем хорошего дня.